О, вот, все, снимаем. Здравствуйте, дорогие люди. У природы нет плохой погоды. И сегодняшний наш приезд на озеро для проведения огненного жертвоприношения ознаменовался ураганом. Сначала вывернула дверцу в машине, потом мы решили все-таки выйти и прицениться к обстановке. Позволит ли нам ветерочек, который прям сносит с ног, провести обряд? Потому что обычно мы обряд проводили вот там, да? Там такая была яма, специально приготовлена для этого. И мы там раскладывали дрова. И ветер никуда не разносил. Ветер тут всегда как бы есть, но такого сильного, как сегодня, давно не было. Вот. И вот когда начали думать, что же нам делать, мы же приехали проводить все-таки обряд, решили, сейчас нам боги покажут. Я пошла по берегу, вот, и нашелся такой вот закуточек. Сейчас меня уже пробивает жар. У нас сегодня получилось колодец больше, чем наши жертвы, но нас всего трое, и как бы половину мы так уложили этого здоровенного колодца. Как-то столько всего брали, ну так оно как-то уложилось все, да, дорогие мои люди? Да, просела как-то уже, да. Тут и куча круп, и хлебного всего, и фруктов. Вот там, видите, догорают там яблоки, бананы, там гриб. Опа-на! А их! Вот так. Да. Убирай камеру. Нет, не буду убирать камеру. Поднимай. Я вот так буду показывать. Вот, поскидывай туда, пусть все горит. Тут все безопасно, потому что безопасно. Да, вот. Вода у нас рядом, если что. Когда-то мы проводили обряд, и женщина какая-то сумасшедшая приехала, да. Вот, все спокойно, костер догорает, все у нас прогорело уже. Она примчалась, вот сейчас пожарных вызову, все такое. Ну ничего, женщина угомонилась, быстро, да, Викусь? Вот, вот ветер все-таки нам немножко повалил, да? Колодец. Ну ничего, пододвинем туда яблочки и будем дальше снимать. Все хорошо сгорит. Вот, и такой вот здесь берег. Я, наверное, не рискну искупаться на таком ветру, да? Наверное, не рискнем. Хотя мы взяли с собой и халаты, и полотенца. Ну, сейчас халат был применен, прям, скажем, не по назначению. Мы укутали нашего кострового. Потому что он, у нас жаркий мужчина, не оделся в курточку, поэтому мы его спасали. Спасали его от того, чтобы... Да, конечно, горячая. Ну вот костер горит. Сразу стало жарко. Очень. Да, прямо хорошо. Очень жарко, да. Оба-на, она все сваливается и сваливается. Такое лежит красивое перышко рядом. Да, я уже... А я сегодня камушки вот там свои выставила. Сейчас пойду раскладывать, вам показывать там. И у меня в кольце, вот в этом, вот смотрите, изнутри торчит перо воронье. Я там копалась в траве, представляете? Женя говорит, теплая вода. Да? Ты купаться тоже пойдешь? Ноги пойдем мочить. Женя. Да? Пойду купаться? Ну ты руки-то опусти в воду. Ты руки-то опусти. Вот, ну, люди, придется... Халат не зря везла, что? Вот, мы, правда, в него только что кострового одевали, потому что, смотрим, замерзли совсем пальчики. Но такой как бы ветер не шуточный, конечно. Вот я разложила тут свои камушки. Слушайте, а краб откуда здесь мертвый? Он пришел. Ты пришел. Дорогие мои люди, вот я когда выкладывала это, здесь не было краба. Ну, когда я выкладывала его-то не было. Ну, метра по 2, наверное. Смотрите, мертвый краб. Ой, как тут жарко. Очищайте мои камушки. Ну вот я когда выкладывала камни, здесь краба не было. Вот как это так, да? Это что, счистилось с нас? С этих камней что-то. Ой, вот привезла, видите, целый ящик камушков. Наложила уже тут полно всего. Вот ящичек такой. Вот. Откуда он, да? Вот скажи. Я вот сюда насыпала камушков, чтобы, ну, кучу эту убрать. Очищайся. Мои камушки. Матушка земля, очисти.
пожалуйста, камни мои от всякого злого, от всего, что мне нужно. Забрала, что могла. Главное потом их в ямках тут не попрятать, эти камушки, потому что тут ямок, видите, норки суслика. Мы все взяли с собой, и муравьям сахару насыпали. Вот какой цитринчик такой у меня. И хлеба нашей рати. А когда ехали сюда, чтобы нам никто не мешал, мы это рать организовали родовую. Тут же приходят, тут же становятся горой. И видите, никого нет. Такие вот амазониты у меня шикарные. Так что камушки тоже сегодня на прогулке. И сейчас вот дымом продуются. Вот такая у меня кусок агата. А смотрите, дорогие люди, не знаю, такой ветер, конечно. Вот этот камень, ой, я сейчас стою на такой горе. Приходится... Вот это найдено в море. Просто вытащено из моря. Вот такой камень красивый. Чисто яшма. Видите? Тоже прочищайся. Прочищайся. Кусок цитрина. Кусок аметиста. Прочищайся. Прочищайся. Это эвдиолит. Это у нас опал. Стоять неудобно. Тоже кальцит. Еще амазонит. Еще амазониты красивые. Такой кусок хрусталя. И какой-то такой особенный день, что-то происходит в природе. Вот обалденная друза аметиста. Ой. И вот какое у меня тут богатство, смотрите. Все это выкладываем. Так. Вот огромный кусок эвдиолита. Редкий. Такой огромный кусок дымчака. Это турмалин шикарный. Шикарный турмалин. Яшмы всякие разные. Матушка земля чище. Вот афиокальцит, это лунник такой, видите, лунник. О. Еще горный хрусталь и друзка горного хрусталя. И все. Флюорит обалденный. Вот у меня такой кусок стоит у меня на подставке дома. Ой, как же дымом дышать, нечем дышать. Пойду я, наверное, с этого места, потому что, во-первых, жарко мне тут на костре. Да, зато буду прокопчённой. А все равно все вещи стирать. Вот костер горит. Да. Ой. Все, пикник у нас теперь, да? Да, тебе пикник. Благодарение русским богам за принятую жертву. Знаете, начала читать Хайри. Ты видела, что было в пространстве? Видела? Что было в пространстве? Все видела. Такие прямо золотые такие лучики такие пошли. Я вот так рукой делаю и вижу эти лучики за рукой. Представляете, вот так вот делаю, вот так. А мы с тебя, тебе надо гимн Хайри читать с утра до ночи. Ну, утром читать. Да. Ну, да. Обязательно. Да, надо. Вот отсюда выходили Да. черные. Да, сгоняли мы с тебя всякое. Да. Вот, говорят, вода теплая. Сейчас мне так жарко, что, наверное, надо стоит пойти, да? Не? Да? Я уже расстегиваюсь. А я разгоняюсь. Особый пенталь тебе. Да, как-то я Отсюда сахар. не так Спрячь, пожалуйста, туда. Это от моих камушков. Пикуся, можешь меня рассупонить? Я тебе не показываю. В общем, дорогие люди, ветер сбил немножко планы, но мы не покорились. Никак не покорились этому ветру. Я просила его немножко угомониться. Вроде бы чуть-чуть угомонился. Сахар сыпала, уговаривала. Вот. Но не захотел он так сильно угомониться. Может, чуть-чуть. Вот. Вот Викуся стала камушки смотреть. А я вот на краба все-таки. Да? Да, я много здесь чего не видела. Ой. Да? Сейчас вы будете слышать стоны. Прям стоны. А видите, какие дырки? Вот смотрите. Видите там? Сейчас упадет. Иисуслик. Женечка, это только ты сможешь достать. Вот, кстати, хризопрас. Вот. Он не бывает. Женя, у меня в норку упал. Я эту норку заделывала. Специально, видите, у меня туда камушек упал. Видишь? Да. Ты имеешь в виду, что он именно вот такой? Он не бывает, да? Он всегда пятнистый.
А там чисто Чисто, да. камни натуральные, они Праздник. такие идеальные не бывают. Вот в чем дело. Спасибо тебе. Все-таки мертвый краб. А Почему в ювелирном изделии? Почему не бывает? поэтому они стоят так, потому что из огромной каменюки вот, да, у нас прям дым. А! Ну, сейчас с ног начну. Купальник-то я надела, понимаете? Что на наше место сядем с ногами? Нет? Иди. Мы вот тут вот, представляете, что говорят? Вот тут мы обычно сидим и ногами болтаем. Вот тут вот, видите? Вот, я рассказывала, как я вот на этом месте чистила молодую пару. Я в воде ходила, а они сидели. И вот на этом вот месте после чистки, прямо вот так прислоненные к этой стене, вот размером с руку, вот с такой вот огромнейший, стоял мертвый краб. Я такого, честно, никогда не видела. Но вот сейчас произошло тоже что-то, нечто. Причем тогда ветра не было. Вот откуда взялся краб? Потому что когда я выкладывала там камни, я не видела его. Я норку эту засыпала немножко камушками. Чуть-чуть, потому что думаю, сейчас оттуда высунется морда, скажет, ты что ты делаешь? Вот. И чтобы этого не случилось, засыпала норку чуть-чуть. А краба точно не было. Точно. Вот. Ну хорошо. Мы сегодня слегка такие возбужденные, потому что энергии прям бушуют сейчас внутри. Точно, что нужно пойти и искупаться, наверное. Наверное, все-таки я нырну. Что, зря купальник одевала все-таки, да? Так что пойдем, мои дорогие люди. До свидания вам. Извините, если ветер вам тоже помешает слушать мою пламенную речь. Ну, я же не могла на новом телефоне вам не снять сегодня. Вот снимаю. Правда, я вчера уже ролик снимала, выложила. К нам кто-то приедет. Все, до свидания вам, дорогие люди.